Типа, страшно. Это ты чё такая бесстрашная? Это моя, бля, вода нахуй пошла. Мне, конечно, нравится. Заметила, что Мясо, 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 мясо. Я надеюсь, он не разговаривает? Хрю-хрю. Ты понимаешь меня? Хрю-хрю. Да, мне сейчас нахуй палец откусит, не страшно. А, понимаешь? А это тебя на Вегасе подстрелили и приняли за дикого кабана? Да. Что, блядь? я здесь давно, но такой хуй еще не слышал, блядь. Беги быстрее, я спасала тебя как могла, быстрее беги. Я надеюсь, ты-то хотя бы поняла, что это я отвечала. Ну ладно, дед живой, значит уже хорошо. Или он не дед, я не могу понять, он дед или не дед? Я не знаю. Ты, нет. Я дед. А кто такой дед? Который Ну, старый. Вот ему скоро умирать. Вот у вас это седина, да, вот вы дед видимо. Я Ну, тоже не знаю. дед, значит. Ну вы бабушка Ты не тогда дед, ты бабка. получается. Интересно, у них кот тоже дед? Он же тоже белый. Это значит, что Земля дед? Получается. А главный вопрос. Это Так, вы кота научили словам «дай дурь»? так Когда он к нам покажешь. подходит и говорит «дай дурь, дай дурь». Гандон. Желаю доме- А вы знаете, что такое гандон? Это контрацептив. Другое его Это все название. знают. Это чё? То есть получается вы гандон. Я не гандон. Мы не контр- Мы не контрацептив. Ну вы же человек, вы сами сказали. Есть среди вас рыбы. Мне нужна икра. Мы только что одной рыбе голову отрезали, а у нее икры нету. А, я понял, как ее звали. Кейт Кропстер. Крабстер. Че, вы своего кого-то потеряли или что? Бывшего сотрудника. Кого? Кого? Кейт. Кейт? Что ты сказал, дед? Ты сказал, так ей надо? Ты так сказал? Да. Да тихо, да что вы делаете? А зачем ты так сказал, дед? Я понимаю, но не здесь. А, Ты да? охренел? Ублюдок, мать, а ну иди сюда, говно Хватит, да собачье. что вы делаете? Перестань. Можно просто бандана? Бандана, кепка, Бандана? первый, второй. Мгм. А котелок среди вас есть? Блять, я идиот! Сука, я идиот ебучий. М. Левое ухо, правое ухо, левое ухо, правое ухо, Блядь. левое ухо, правое ухо. Ты слепа. Нет. Я непонятно показал. Понятно. A few moments later. Я нихуя не Блядь. У вас там все же рыбки были? Угу. А зачем? Ну все, воля яму. Колени. Да, мой бог. О боже мой, что он сделал? Что он сделал? Он что-то сделал. Что он сделал? Все Что случилось? Такое. Ты мне сломал мне ухо. Он мне сказал, что я слышу море.
Один видит, другой слышит. Чё? Ну что, прыгать собрался? М-м. Нет, я не хочу, мне достаточно отрезанного уха. Да не ты, вон там чел. Где? Да Я вон не на мосту вижу. стоит. Блин, ходит из стороны в сторону, типа... Не, он что, реально собрался прыгать? Где ты его видишь, блин? Стой! Я никого не вижу. Стой, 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 стой. Ты чё, куда? Чего, блядь? Я по-прежнему никого не вижу. Ну, теперь естественно, блядь. Он упал. Бля, его течением смывает, нахуй. Вообще, чё это за чел? Без понятия. Эбби. Где? А что, блядь? Эбби никого не было. О боже. Чего, блядь? Чё? Он не очень похож. Вчерашнего? Да. Так, кто из вас хочет оставить на нем метку? Можно я? Давай. Во славу яму. Во славу. Явился к нам. Я тут стоял все время, болтой. Великий. О, великий яма. Еще один. Вы нашли правильного кандидата. Пусть море дарует тебе силу, брат. Ты его видела? Очень похоже. И если мои глаза меня не подвели, и в тот момент я действительно видела его силуэт, мне интересно теперь, чей голос слышала Зоя. Опа. Что? Это что? На колени. Вы все должны быть рады новой жизни. И если вы мне принесете еще больше, я буду несказанно рад. Ты как себя чувствуешь? Не знаю даже, как описать чувство такое. Муви, тогда Я сиди. слышала его. Мгм.